привет, с вами Бро, и сейчас мы догоняем собаку, которая съела кошку. Вот эта собака. Сейчас поблизости посмотрим. Сейчас посмотрим. Собака съела кошку. Кыш отсюда, собачка. Мертвая. Зря что мы раньше не... Когда он... Да. Он сказал! О, видите, у него глаза открыты. Ну не видно. Я вижу, зачем? Короче, на это все. До свидания.